Всем привет, мои дорогие друзья! Мы, собственно, продолжаем играть в Властелина колец Арагорн квест. А то следующая вот глава у нас получается восьмая. We rested at a place known as мы это видели, так что можно это промотать. Вот мы здесь. Очутились здесь. Сейчас тут, мне кажется, весело. Волки. Волки. Орки. Волки. Квекс. Эта серия, конечно, финальной не будет, там вроде у нас то ли 17, то ли 16 глав, или вообще там 19, я не помню. Не знаю, сколько мы глав пройдем в этой серии. Посмотрим. Три, наверное, где-то или... Два. Так, а как пойдет? Давайте-ка мы сюда вот сходим, посмотрим, что там. Зато убивать не придется. Теперь, наверное, можно сюда стараться. Где третий? Ага.
найти не могу ее. Так, здесь был сундук. Где же тогда? Типа проходов просто полно. Отлично. А что, не надо было что ли это открывать? Это как дополнительное задание было? Орки, блин. С ними, конечно, шутки плохи сейчас будут. Yeah.
Так, это что у них там? Главарь? Кажется, я там по-нормальному блокировать удары. Так. Подожди, там что-то есть. Так, это урухай, по-моему, да.
It was a fierce battle. Хотя по книге он вообще там blade, made sure he bested foul earth, known as Lurtz. Вот там не умирает. Alas, it was too late, for Boromir lay mortally wounded. He had fought bravely to save both Merry and Pippin, but the Uruk-hai were too many. They were captured? That they were. Master Frodo and I managed to escape down the river, but the Uruk-hai had mistaken Merry and Pippin for the Ringbearers and swept them up. Now the foul beasts were set to take the poor hobbits to their master, Saruman, who knew what kind of fate awaited them. They were lucky, see? They had Aragorn looking out for them. He picked up their trail into the plains of Rohan, and the chase was on. Книги там вообще другая история, реально. Он там немножко по-другому сделали в фильме все равно. Aragorn, Gimli and Legolas pursued the Uruk into the Riddermark and the plains of Rohan. This too was a blighted place, for it had come under attack from hordes of wild men. Wild men? Savage hillmen, with an intense hatred of the peoples of Rohan. Aragorn would have to face these brutes in order to rescue Merry and Pippin. Так, вот это уже интересно. Подожди, давайте-ка посмотрим, что у меня тут есть еще. О! Нифига какой меч. Так, теперь вот здесь надо внимательно посмотреть. Значит, давайте вот это сразу за три. За три очка. Я-то откуда знал его? Вышел я. Какой-то больше на мишку
там что? Сюда я не могу. Значит, пойдем туда. Блин, это что такое? Да.
Фуль. Ой-ё.
вообще не будет. Аж 8 вы даете, блин. Где это? Откуда они там вышли-то? Так, ладно, здесь ничего нету. Клетки есть здесь. Вещи называюсь.
Ой-ё, наконец-то. Из этого лабиринта. Че, своих бьёшь? Зараза! Зачем мне это сейчас было нужно? Вот
сюда мне надо. По идее, а там бонус просто был. Отразила молота. Блин.
Подожди, я же здесь только что был. А, нет, это... Зараза. Как раз сохранение, когда нужно. Давай. Пошли. Ну, это конец уже главы. Да. Сейчас мы пойдем в лес. Арагорн followed the trail into Fangorn Forest, but alas, he wasn't to be reunited with the two hobbits just yet. Why? They'd been saved by Treebeard. Who's Treebeard? A huge, tree-like creature known as an Ent, a shepherd of the forest. And what of Aragorn? Well, in Fangorn, he was to be reunited with an old friend, Gandalf. But hadn't Gandalf fallen in Moria? Not so. Gandalf had defeated the Balrog and returned renewed as Gandalf the White. With Sauron's hordes on the borders of Rohan, Gandalf and Aragorn went to the aid of King Theoden. Так. King Theoden decided that his people would have to leave their homes and take refuge in Helm's Deep. Fortunately,
it would be a perilous journey, for Saruman had unleashed his wolves of Isengard. Doesn't sound good. Indeed, evil wolf-like creatures used as mounts by orc riders, real nasty pieces of work. Theoden knew Saruman would have something nasty waiting, so he sent Aragorn on ahead to scout out the area. Да?
Прощаемся. Видимо, это тут приведет. Взять какой-то секрет. Так. Какой-то ключ искать. Этого, который там на нем сидел. Вот, кажется, там ключ. Это нет, это...
это... Вот. Вот ключ. Лишним не будет. Еще один ключ искать, что ли? Опять лезут. Сейчас опять ему устроим. Давайте, давайте. Прям вообще как надо. Еще один, просто я хочу сохраниться. Спасибо.
давай, наверху там сундук был всего лишь. It had been a bloody encounter, but Aragorn had cleared the way. The people of Rohan flooded into the fortress at Helm's Deep. But King Théoden had misjudged the scale of Saruman's army. More than 10,000 Uruk-hai warriors now marched to lay siege to the Rohan fortress. Давайте посмотрим, что там дальше, и закончим пока на этом. Так, continue. The people of Rohan now had refuge, but the respite would be short. With Gandalf gone in search of aid, Aragorn was needed more than ever. Few defenders of Helm's Deep faced the 10,000 Uruk-hai of Saruman. It all looked hopeless. Всем спасибо, ребят, большое за просмотр. Всем удачи, всем добра и всем пока-пока-пока. До скорых встреч. Всем пока.